Накануне Дня медицинского работника по инициативе мэра города Першатравенска Виктора Рудых и главного врача областной больницы имени Мечникова Сергея Рыженко в Першотравенской городской больнице прошел очередной День здоровья. Сегодня у нас работают следующие специалисты. Это сосудистый хирург-ангиолог, гастроэнтеролог, специалисты тоже областной больницы Мечникова, уролог, также работает кардиолог. А также проводится УЗИ-диагностика внутренних органов, э, почек и э, по необходимости за консультациями, за направлениями врачей. Э, сегодня все прошло очень организованно, очень удачно. Э, мы подготовились, врачи подготовили э, больных, по профилям. Больные предварительно уже были обследованы, полностью явились в медицинской документацией. Сегодня э, прошли консультации на очень высоком уровне. Осмотрено где-то в пределах 80 человек. Э, обращались также и сотрудники нашей больницы. Осмат осматривались также больные стационаров. Э, такие дни... Уже стали традицией нездоровья для нашего города. Мы плотно работаем с больницей Мечникова. Вы все прекрасно знаете, что недавно, к Дню Победы, наши ветераны, которые посетили областную больницу Мечникова, которых обследовали самые лучшие специалисты областного центра были очень довольны. И сейчас это как ответный визит. Сегодня день здоровья у нас. И очень знаменательно то, что это накануне Дня Медицинского работника. Мы очень благодарны нашему сотрудничеству и надеемся, что это уже станет традицией, и это будет часто для того, чтобы жители нашего города имели возможность получать консультации специалистов третьего уровня. Это областная больница Мечникова, областной кардиологический диспансер и другие учреждения. От всей души хочу поздравить всех наших коллег, а также коллег областной больницы Мечника, которые сегодня с нами работают, с Днем медицинского работника хочется пожелать им здоровья. Почему? Потому что медицинскому работнику как никогда необходимо здоровье. Хочется пожелать счастья. Повышение всем заработной платы, улыбок, хорошего настроения. Самое главное, чтобы мы работали с душой, чтобы каждый медицинский работник, общаясь с больной, вкладывал свою душу. С праздником, дорогие медицинские работники! Счастья, любви! И созиданий. Во время перебывания ведущих специалистов наши пациенты с уже подготовленными анализами получили профессиональную высококвалифицированную помощь и отметили вежливое и внимательное отношение врачей. Ну, день здоровья сегодня молодцы. Мечниковцы, что приехали, помогают нам. И наши ветераны в основном, это ветераны здесь, те, которые болеют и нуждаются в помощи нормально организовано все и очереди очередей как таковых есть конечно но все равно и талончики вовремя выдали и каждый знает когда пройти какому врачу и даже те которые не записывались раньше все равно записывают все и должны все пройти желающие то будет я вот например только что был на УЗИ у меня талончиков не дают, ничего, пошел они, пожалуйста, все, я зашел, они посмотрели, все, определили, результат дали, молодцы. Я считаю, что это большая помощь для наших жителей города нашего, и спасибо Сергею Анатольевичу, что он организовал это дело, и молодец, тем более в преддверии праздника, большого праздника медиков. Желаем здоровья, счастья, удачи, успехов, и чтобы они помогали людям спокойнее жить и преодолевать болезни. Впечатления у меня только положительные. Хорошо, конечно, что в нашем городе проходят такие дни, когда могут приехать врачи, профессионалы. То есть люди приходят, люди довольны. Вот я слышала, выходили в очереди люди, то есть положительные только эмоции. То есть все прошло хорошо, консультация замечательная. То есть у меня только положительные эмоции. Сергей Анатольевич рассказал, как прошел очередной день здоровья в Першатравинске. Самое главное, что сегодня мы смогли посмотреть тех людей, которые долго не могли попасть в самым-самым главными специалистами, которые им нужны в лечении. И особенно приятно, что Виктор Иванович сам побеспокоился заранее, позвонил, и мы эти вопросы решили, чтобы наши врачи в больнице приехали и оказали консультативную помощь. Мы договорились, что если будет необходимость, мы заберем несколько ваших ветеранов для дальнейшего лечения в больнице Мексикова им необходимость знаете я два года здесь не был но когда пару лет назад я проезжал через город приштайнский я ее не узнал все было заброшено никакой олейки какие-то доски бревна ямы. я проехал по центру по улицам и немного был расстроен сегодня специально на полчаса приехал раньше, объехал весь город и порадовался, что наконец-то есть хозяин, наконец-то есть цветы, и все жило как прежде. Я очень благодарен, в первую очередь, за то, что они ухаживают за городом. Я хочу сказать большое спасибо мэру, что он поддерживает горожан в, в этих стремлениях. Это очень важно, когда ты живешь в уютном месте. От этого и здоровье, от этого и настроение, и все прочее. Сергей Анатольевич, я искренне вам благодарен за то, что вы приехали с своей командой, Пожелания и вам, в первую очередь, не только как профессору, но и как просто доктору, это огромнейшего здоровья, огромнейшего терпения, огромнейшего сострадания, которое вы сегодня проявляете к людям, попавшим в такую беду. Раненые люди ⁇ это особый контингент, это особые отношения, это особые методы лечения, это особые разговоры с родственниками. Мы желаем, чтобы прежде всего вы сами были здоровы чтобы жили очень долго. И самое главное, чтобы наши, наши люди, которые вас искренне любят, помнят, уважают, чтобы они еще имели огромнейшее время для того, чтобы воспользоваться щедростью вашей души и ваших коллег. 19 червня у будинку культури Шахтар відбулось урочисте зібрання присвячене дню медичного працівника. Усіх присутніх лікарів з професійним святом привітав міський голова Віктор Рудих, який побажав перш за все здоров'я, завжди гарного настрою, вдячливих пацієнтів та підвищення зарплати. Кращі з кращих працівників були нагороджені грамотами, вітальними листами та подяками міського голови. Головний лікар обласної лікарні імені Мечникова Сергій Реженко привітав усіх святом та вручив нагрудний знак Дніпропетровської облдержадміністрації за розвиток регіону головному лікарю міської лікарні Тамарі Турчак та почесну грамоту облдержадміністрації лікарю нервопатологу, завідуючому неврологічним відділенням Андрію Драбкову. Своїх колег з професійним святом привітали головний лікар першотравенської міської лікарні Тамара Турчак та головний лікар центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Ровенчук, які подякували своїм колегам за плідну та сумлінну працю та побажали мирного неба, здоров'я та щастя. Приєдналися до привітань заступник директора по сервісам ШУ Першотравенське Олексій Сухой. Депутати обласної ради Андрій Казаченко та Валентин Антипов. своєю творчістю прикрасили свято колективи художньої самодіяльності будинку культури молоді Україна. В історії України, як і в історії інших пострадянських держав, дата 22 червня 1941 року написана кров'ю і відзначена чорною сторінкою. Рівно 74 роки тому. У цей день розпочалася велика вітчизняна війна. Щороку, 22 червня, український народ відзначає День скорботи в пам'ять про тих, хто загинув у роки війни як на полі бою, так і під тягарем окупації. У День скорботи, за ініціативи міського голови Віктора Рудих, ветерани війни прийшли до міської ради ветеранів, щоб разом шанувати пам'ять загиблих у роки Великої вітчизняної війни. Виступаючи перед ветеранами, міський голова висловив учасникам бойових дій та працівникам тилу щиру вдячність за її героїчний подвиг не тільки в роки війни, а й в повоєнні роки. Сьогодні Україна День скорботи, День пам'яті, День начала. Великої кістина війни. Сіді українців погібло 3,5 половини мільйона воєнаслужів. А среди всех мирных жителей тогдашнего, огромнейшего Советского Союза, погибло 27 миллионов человек. Сегодняшний день, прежде всего, говорит о том, что в украинском обществе это событие не, за... не... не осталось без внимания. Сегодня все каналы украинского телевидения передают скорбные слова, идут фильмы той еще эпохи 43 -го года, жди меня, например, фильм. Я думаю, все его помнят очень хорошо. Слава тем, кто пережил годы войны. Вам низко кланяемся до земли, потому что вы прошли не только страшное горнило боевых действий, но и на ваши плечи опустилось и самое главное, самое сложное это восстановление разрушенного хозяйства. Если взять кадры военной хроники, Где були запішти то, що осталось адша западного Донбасу? Нічим ні сравніть, ні ни слов, нічого. Віктор Іванович подарував ветеранам настійний годинник із тематичним зображенням до 70-річчя перемоги, аби він нагадував про минулі лихоліття та вів відлік тільки мирного часу. Вера падає Саветовірану доброго здоров'я, щоб ви жили до 107 сім'ї. Ветерани охоче спілкувались з очільником міста та ділились своїми спогадами про сурові роки війни, які залишаються в їхній пам'яті і понині. 28 червня українці відзначають одне з найголовніших державних свят День Конституції України. Напередодні цього свята в Будинку культури молоді Україна відбулося урочисте зібрання, в якому взяли участь представники міської влади, депутати, ветерани війни та праці, працівники підприємств, організацій та установ міста. Тисяча рік, 28 червня. Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю всього народу, дбаючи про забезпечення прав і свобод людини та хідних умов її життя, прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну, соціальну правову державу, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попереднім. Нинішнім та прийдешнім поколінням приймає цю конституцію. Основний закон України зі святкової сцени з Днем Конституції першотравенців привітав міський голова Віктор Рудих. Віктор Іванович говорив про важливість дотримання конституційних норм, перспективах децентралізації влади та принципах і результатах роботи органів місцевого самоврядування за останній рік. З початку року були вини три принципи. демократизации и бюджетной сфере, в результате чего значительная часть собранных налогов остается здесь, у нас в городе. Слава Богу, уходят в прошлые те, те времена, когда мы должны были все отдать сначала, а потом стоять очень беспротянутой рукой, выпрашивая жалкие гроши своих же денег. Но получить эти деньги это еще полдела. И менее важно уметь рационально их использовать. Вот уже на протяжении года мы все вместе этим доказываем. Улучшается благоустройство нашего города, укрепляется материально-техническая база школ, детских садов, больниц. В разы увеличенные расходы на социальную защиту населения, культуру, физкультуру и спорт. Я не буду более подробно останавливаться на этом, но некоторые цифры, мне просто все назвать. На сегодняшний день, по состоянию на 1 июля, мы ожидаем сверхплановое поступление в городской бюджет 5 миллионов 750. Много а да, да, Спасибо. Спасибо за то, что вы это понимаете. То есть колоссальный труд аппарата платформы городского совета во взаимодействии с депутатами городского совета, всех работников в социальной сферы. Я думаю, что вы в скором будущем прочитаете все эти, я бы сказал, удивительные цифры, которые будут опубликованы в нашей городской газете, средства средствах массовой информации и в интернете. Мы гордимся этим. Не надо ныть. Мы понимаем, что мы приняли год назад. Мы понимаем, что 8 лет без воды в нашем городе не самым лучшим образом отразились на жизни людей, на благосостоянии людей и, самое главное, на его комфорте, уюте жилища, уюте и улиц, домов. Все это нужно поправлять. Не плакать, не ныть, не жаловаться, а просто засучать рукава и работать, работать. Работают сегодня все без исключения организации. Работают женщины коммунальные предприятия. Имеется в виду частные жители Управление жилищно-коммунальным хозяйством. И кто бы как, не говорил о том, ну плохо, ну дайте время, дайте людям поработать, дайте им понять, что наступили новые времена они наступают, они будут еще более современными, они будут еще более комфортными. Сегодня те деньги, которые поступают в городской бюджет, позволяют нам, внимание, выполнить годовой бюджет, который еще не наступил, 15 год окончания, на 60%. Мы его уже закрыли. А по окончанию этого, 15 -го года, в казне дополнительно будет 11 миллионов 800 гривен вот такие деньги. Радуемся. Я говорю о том, что во всем этом стоит огромнейший, колоссальный труд всех тех, с рядом. И служащих, и работников, и учителей. Особенно, в первую очередь, я не кланяюсь, шахтеров, которые своим трудом и оплатой труда, с которой взимаются налоги, помогают становлению сегодняшнего труда. Я хочу пожелать вам всем, всем, семейного благополучия. Когда в семье порядок, хочется жить, и хочется что? И хочется плакать от радости. Я хочу пожелать всем любви, чтобы она всегда у нас была, план, как утилотная звезда. Все, что будет делаться с любовью, обязательно принесет успех. С праздником, здоровьем, счастья, любви, денег и любимых рядов. Спасибо. З нагоді для на конституції грамотами виконавчого комітету Першотравенської міської ради були нагороджені Микола Білецький та Сергій Мартишин, члени об'єднання аматорів народного мистецтва Гармонія і голова міської ради ветеранів війни та праці Віктор Яценко. Подяками міського голови відзначені радник міського голови Леонід Бобер та заступник міського голови Світлана Аксьонова. Начальник управління комунального господарства та майна Сергій Сорокопудов та багато інших працівників у різних сферах життєдіяльності міста. У цей день зі сцени звучали мелодичні українські пісні. Сфера свята була пронизана патріотизмом і відчуттям національної єдності. Закінчилося урочисте зібрання, як і розпочалося, колективним виконанням гімну України. Усіх планів заради світлого майбуття рідної України. 25 червня відбулося розширене засідання громадської ради при виконавчому комітеті першотравенської міської ради за участю міського голови Віктора Рудих, його заступників, депутатів міської ради, керівників підприємств, установ та організацій міста, представників ЗМІ. Уважаємо, віктор Іванович, уважаємо члени громадської ради, і приглашені. Сьогодні ми проводимо перше робоче засідання громадської ради. которая вступила в свои права в этом году и до 2017 года. Повестка дня: единственный вопрос — отчет городского головы о работе исполнительного комитета Першатравинского городского совета за период с 1 июня 2014 года по 1 июня 2015 года. Надеемся, что эта информация будет очень полезной для работы общественной общественного совета, громадской рады. Все знают, что Першаталь – город интересной судьбы, который имеет свою историю, национальные и культурные традиции. С каждым годом Першаталь становится все прекраснее, современнее. Я не голословно об этом не говорю, все это сегодня видят. И все хорошее, что есть у нас в городе – это результат нелегкого шахтерского труда учителей, медиков, государственных служащих, коммунальщиков, работников всех, без исключения сверхпроизводства и быта, которые необходимы для полноценной, качественной работы в жизни людей. Определив в ходе определенной кампании основные цели и задачи, год назад мы приступили к их реализации. И несмотря на короткий срок, отдельное обещание уже удалось выполнить. Удалось обеспечить темп просто собственных доходов общего фонда на втором полугодии 2014 года на 105,8%. В тех же условиях, которые были, можно было достичь, оказывается, и раньше всех этих показателей, 17,9 миллионов гривен, еще раз повторяю, которые были до конца года погашены полностью. Это результат. Это, это не 17 тысяч, а 17 миллионов. Сводный бюджет города по доходам за январь и май 2015 года выполнен на, 100, на 109 процентов. Собственные доходы общего фонда городского бюджета выполнены в объеме 24,8 миллиона гривен или на 122,3 процента. Из них налог на доходы физических 21,4 миллиона, 119 процентов. Плата за землю 1,2 миллиона, 144,8 процента. 100, э, государственные, государственные пошли на 24,8, ну там по мелочи все пошло. И тем не менее, единый налог 1,2 миллиона гривен, 121,2%, плата за аренду коммунального имущества 68,2%, все составляет 120. И все так в таком плане все идет. И все идет с 1 января 2015 года. И мы на сегодняшний день, 30 июня, выполним 63% годового бюджета. То есть мы уже по году больше 63% будем иметь. Это замечательная работа финансового отдела. Доходы специального фонда городского бюджета выполнены на 120% плану по сравнению с соответствующим периодом. Збільшення доходів в поставіставіх в составляє десять і 10,2 десятих мільйонів. У підсумку очільник міста наголосив, що міська влада не збирається зупинятися на досягнутих результатах, бо ще низка проблемних питань життєдіяльності міста потребує подальшого вирішення. Голова громадської ради Валентина Горбельова подякувала міському голові за змістовну та детальну інформацію. Оскільки в першотравенську за останній рік дійсно зроблено чимало, та запевнила, що новостворена громадська рада готова тісно співпрацювати з міською владою на благо міста та його громади, Повестка дня исчерпана. Спасибо всем за внимание. всем. Нещодавно на охайних вулицях міста можна було побачити гамірливих дітей, які активно і весело відпочивали в пришкільних оздоровчих таборах. Один із останніх днів роботи оздоровчих таборів пройшов для школярів надзвичайно цікаво та змістовно. У загальноосвітній школі номер 4 діти зустрілись з медиками добровольчого батальйону госпітальєри, які працюють на передовій в зоні АТО. Полевые медики познакомились с детьми, рассказали про Себе, то чем занимаются там, боевые боевидии за украинскую землю. Давайте познакомимся. Меня зовут Зоя, я медик, работаю на передовой. Это мои коллеги, это режиссер. Мы пользуемся все просто позывными, поэтому позывным нас запоминайте. Он, оператор, снимает нашу работу, фиксирует все, что мы делаем, чтобы потом вы могли увидеть это. Будущий здесь. Это лэмп, он параметик, это медврат по-простому, и также он водитель скорой помощи и музыкант группы «Хорали», которая известна на Западной Украине, но скоро у нас, думаю, тоже будет известна. Цель Тарас – это доктор, он также работает на передовой, занимается тем, что вывозит раненых, І наказувати помощі. Ета льоша, інструктор, сам інструктор, ета анубіс, водій своєї помощі, і фрост, ета наш водій же помощі, э, наш персональний священник капелан. Вони навчили дітей наданню першої медичної допомоги у побуті при опіках, укусах бджіл, продемонстрували як найшвидше знешкодити кліща. Дали багато корисних порад щодо надання першої медичної допомоги у будь-яких випадках та продемонстрували прийоми, які вони приміняють рятуючи поранених. Ви також бачити, відео, як це делается? Почему? чому? Тому що это це така которая яка може с з и і це може не тільки на війні, а й в гражданской житті. Діти були у захваті від того, що мали можливість доторкнутися до медичного знаряддя, за допомогою якого польові медики рятують поранених. Хочуть посмотрети на супімокає. Повнімове. Відвідувачі також продемонстрували власноруч виготовлені та невразливі для дитячої психіки документальні фільми про те, що відбувається на Донеччині та Луганщині, про свою допомогу людям, які не змогли виїхати з зони АТО, і потерпають від того, що відбувається навколо. Коли ж гості запропонували дітям ставити будь-які питання, то цікавість школярів не знала меж. Їх цікавило все. З яких міст України ці люди, якого вони віку, чи є у них діти та де вони знаходяться зараз, чому воюють тільки молоді, наскільки небезпечно на війні та чи багато поранених доводиться рятувати після нападів супротивника? Гості відповідали щиро та відверто, доступними дитячому сприйняттю словами і поняттями, через що дитяча цікавість не вщухала. А... Давай ты, вот все а не будем раз... вязать. А вот почему вы такие молодые находятся на войне, на войну? Не могу Это... воевать, старенькие уже не могут, маленькие еще не могут. А Мы такие молодые, любим свою страну, и поэтому мы не можем стоять в стороне, не когда не не у нас ты все происходит ты, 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 ты. Да, А есть такие люди, которые добровольно идут. Мы, мы есть люди, не которые не добровольно не пошли. Мы добровольный батальон. Аби відповісти на якомога більше питань, польові медики розійшлись по залі і відповідали групам дітей. Майже дві години спілкування промайнули як одна мить. Все, що відбувалось в актовій залі школи, для дітей було надзвичайно цікавим і не схожим на звичайні заняття під час відпочинку при шкільних таборах. Наприклад, по-новому звучав гімн України під акомпанімент сопілки. Здається, такий хоровий спів замінив багато виховних годин з патріотичного виховання. По завершенні незвичайного заходу директор 4-ї школи Олександра Гвоздецька висловила вдячність гостям за те, що знайшли час для спілкування з дітьми, попри свою зайнятість важливою справою справою допомоги пораненим бійцям на передовій у зоні АТО. Хочеться вам низько вклонитися і вам. Ми всі бажаємо цим справжнім патріотам України, аби швидше скінчилась війна, і вони повернулись до власних справ, якими займалися у мирний час. І це станеться, коли закінчиться війна. І вона обов'язково закінчиться перемогою. Бо для кожного з нас воля і Україна понад усе.